Всем привет, ребята! И сегодня я снимаю... Сегодня я снимаю фотку со своим подписчиком. Так, сейчас ему напишу. Я снимаю. Вот, я его написал. Так, давайте пока подождем, что он пишет. Ну, скоро на моем канале будет 30 подписчиков, это очень круто. Скорее буду набрать. Кому-нибудь еще сделать подписку сделать. Так. Так, давайте напишем, но это записано. Вот так делать. Так вечеров много. Мы напишем. Нет. Давайте не спросим. Твой канал называется. Как твой канал называется? Я не спросил. Давайте напишем. Вот так вот. Давайте напишем. На мой канал. А теперь подписывайтесь на мой канал. Давайте, да, снимаю. Да, снимаю. Вот так. Вот не держи. Скоро у меня уже 30 подписчиков. Скоро у меня уже 30 подписчиков. Но это правда. Я вам говорю. Я не знаю, как это называется. Да, иногда. Вот да, иногда. Потому что всегда я с ним видео снимать не буду. Потому что снимаю видосы не только по блок-страйку. И по всяким же играм снимаю. Кстати, возможно, извиняюсь, но в этом видео, возможно, будут посторонние звуки. Поэтому я перед вами извиняюсь. Пожалуйста, не ставьте дизлайк. Несмотря на то, что я... Несмотря на то, что на посторонние звуки, пожалуйста, не ставьте дизлайк. Я вас очень прошу. Ну вот. Я думаю, уже скоро будем заканчивать. Ай, чё он меня стреляет? Дайте будет заходить на мой канал. Будет заходить на мой канал. Вот.
Давайте напишу. Ок. Ок. Все, ребят, всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока. Если вы подписались, то большое вам спасибо.